Добрый вечер. Ток-шоу «Точка опоры» на телеканале ТНВ Татарстан. Добрый вечер всем телезрителям. Сегодня на нашей экспертной площадке, где мы в ежедневном формате обсуждаем ситуацию с коронавирусом, мы обсуждаем тему «Ковид. Ученые против мифов». Но для начала, каждый считает, что способен думать и учиться. И, как говорил Лев Толстой, словами одного из своих персонажей, все недовольны своим состоянием, но каждый доволен своим умом. Но тогда почему в мире, в котором наука доминирует, общество отрицает эту науку? Почему мы больше доверяем соседке, чем экспертному мнению? И об этом разговариваем сегодня с нашими экспертами. Я с удовольствием их представляю. Леонид Иосифович Галинский, генеральный директор образовательного центра высоких медицинских технологий. Добрый вечер. Здравствуйте. В очередной раз с нами, я рада его видеть, Эдуард Зикрдянович Якупов, профессор, заслуженный врач Республики Татарстан, заведующий кафедрой неврологии Казанского государственного медицинского университета. Хайрле киш. Снова с нами Павел Валерьевич Зеленикин, кандидат биологических наук, доцент кафедры микробиологии Института фундаментальной медицины и биологии КФУ. Здравствуйте. И Айдар Фарутович Садыков, экскурсовод, блогер, ведущий праздничных мероприятий и наш тоже частый гость. Рада вас видеть. Я напоминаю нашим телезрителям, что мы работаем в прямом эфире. Телефон нашей студии 554-56-10, код Казани 843. В прямом эфире нас можно смотреть в группе ТНВ ВКонтакте, а также на YouTube. Ну и для начала скажем нашим гостям, что мы не стали нашу программу называть разговором об антипрививочном движении. Все-таки отрицают науку и сомневаются в вакцинах не только антиваксеры. Есть просто сомневающиеся люди, у которых нет никакого багажа знаний, и которых, в общем-то, несложно перетащить на свою сторону. Но, к сожалению, именно вот они чаще прибегают к негативистам, скажем так. Почему? Ну, наверное, здесь традиционное неверие всему, что льется с каналов телевизионных, федеральных, и все, что говорит государственное телевидение, или государственный муж, или ученый человек, это подвергает сомнению, намного ближе и приятнее, точка зрения, она комфортнее. Она сопряжена с точки зрения моей, с моего соседа, друга, товарища, и ее легче воспринимать, тем более, что я это часто говорил на наших передачах, были допущены очевидные ошибки в промоушене, продвижении всей прививочной кампании по вакцинам, по нашим, которые показали свою эффективность, но, как говорят в анекдоте, осадок-то остался у людей. И это, конечно, большая проблема. И это я, Светлана, с вами согласен, что не только касается прививки от ковида, это вообще в целом касается науки. И паранаучные вещи всегда легче находят свой путь к сердцу и к уму человека, потому что они идут по линии наименьшего сопротивления. Задуматься, обдумать какую-то ситуацию намного труднее, чем идти по течению. Леонид Иосифович, как вы считаете? Ну, я согласен, безусловно, с Эдуардом Зикрдяновичем. Единственное, что небольшие отличия в моем мнении в том, что мы разговариваем не современным языком с населением. Сейчас все должно быть коротко, ярко, какими-то эмоциями завязано. И здесь получается некая как бы неравная борьба. Ученые говорят, используя научные аргументы, и терминологию, которую наполовину не поймешь, в то время как блогер от антипрививочников совершенно безответственно может заявлять все, что угодно, рисовать любые картинки, ссылаться на традиционные отговорки, и при этом это вот все равно, что один играет в шахматы, а другой с ним в бокс. То есть вот как бы это два разных вида спорта, и, к сожалению, боксер очень часто... Ну что, в этой ситуации Павел Валерьевич, например, может выйти в ТикТок? Запросто, конечно, можно выйти, организовать какие-нибудь там онлайн веселые штуки. Но на самом деле я тут тоже не могу не согласиться. Вирус маленький, его не видно, даже в микроскоп, честно говоря. А баба Маша, вот она, да, не соврет. Хорошо, Айдар, ваше мнение? Мое какое мнение? Дело в том, что антипрививочники, они же появились не сегодня, не вчера и не позавчера. Еще как только была изобретена вакцина в 19 веке против оспы, уже тогда появились целые лиги антипрививочников. И каждый раз, когда появляется что-то новое, разработанное учеными, медиками, тут же появляется какая-то часть общества, противостоящая этому. И всегда можно сказать, вот Фрейд, например, лечил опиумом, потом он сам отказался от этого, потому что были побочные эффекты. В средние века лечили ртутью, потом говорят, побочные эффекты. И где гарантия, что вот нынешняя вакцина не будет какие-то последствия, то есть находят какие-то аргументы. Там большое количество есть антипрививочных признаков, по которым людям отказываются, но в основном, конечно, это стоит за этим, я не хочу никого обидеть, малая информированность населения,
теории заговора какие-то невероятные, права человека, что тоже имеет, это хорошо на них играть же, да? На них играть, но в основном это малоинформированные, да, малоосведомленные и не очень малообразованные, я прошу прощения, часть населения. Все-таки вот, наверное, Здесь так. я хочу добавить, вот Леонид Ильич сказал, мы говорим действительно порой нудным языком. Я это увидел у себя на YouTube-канале «Наверное, наука» с Эдуардом Якуповым. У меня это есть блог, посвященный прививкам, вакцинам, ковиду, восстановлению после ковида. Кстати, если будет интересно, посмотрите YouTube-канал «Наверное, наука» с Эдуардом Якуповым. Так вот, как только я запустил информацию по поводу прививки от ковида, посыпалось огромное количество негативных отзывов от хейтеров. При том, что на YouTube-канале я говорю как раз простым языком, даже игровые формы приветствуют. Я посмотрел у нашего коллеги, доктора Комаровского, абсолютно вот калька, один в один, точно такие же Вас хейтеры обвинили работают. тоже в заговоре, в продажности. В продажности и прочее, Да. прочее, прочее. Это все что угодно, вот так. Это удивительно. Сейчас Айдар говорил, что это такая часть общества. Давайте подумаем все-таки, на самом деле, сколько у нас этих антипрививочек? Что это секта, международное движение, группа по интересам? Вообще, вот если их Но если быть систематизировать, точным, что это? Светлана, надо понимать, что я согласен с Визави, что это зародилось довольно давно. В Соединенных Штатах есть фонды. Фонды, которые очень серьезные деньги имеют и выступают против прививок. Не только против вакцины, в целом против всех прививок. И они под это подтягивают разные научные исследования, сами проводят научные исследования. И надо понимать, что это мы должны работать, прямо скажу, с определенным врагом. С финансами. С финансами, да, подкрепленные очень серьезными финансами, которые, это не просто какие-то шалые, умалишенные люди, что-то такое говорят. Это продуманная система, я не в теорию заговора сейчас играю, все это очень четко. Своей иерархической Конечно, структуры и так конечно. далее. То есть все выстроено, это не просто люди собрались и покричали. Побалаболили, да, конечно. Как вы считаете, секта? Мне, честно Что говоря, это? не совсем понятно, какая серьезная финансовая выгода от такого движения может существовать. Но вообще, мне кажется, такие, какие-то, не знаю, кружки больше, что ли, по интересам. То есть люди находят людей других, у которых есть мнение похожее, да, то есть какие-то общие сомнения, и на этом фоне они просто вынуждены сближаться. Потому что поверить кому-то, уже было сказано, но гораздо больше, чем проверить и понять. То есть тут именно вот с этим наш мозг не очень любит работать, и вот это проблема такая, да, то есть разобраться в вопросе всегда затратно, мы тратим на это энергию, время, силы, а вот тут надо найти себе человека и верить ему, и тогда все будет хорошо. Как простой факт. Когда-то, в 90-х годах, брошена утка, даже не утка, опубликованный в научном серьезном журнале некий факт, в кавычках, что вакцина вызывает аутизм, расстройство аутического спектра. Да. Это было подхвачено аудиторией мгновенно совершенно. Журнал потом эту работу отозвал, потому что были не просто искажения, она была дурно написана и сделана, но она была опубликована. А Маховик пошел, да, Маховик Маховик тоже пошел. закрутился. Закрутился, пошел, полетели, что называется, голуби этой дезинформации, и встревоженные родители сразу, это в Соединенных Штатах было, и в Европе, в Великобритании, отказываться стали от прививок. Вот вам простой факт. Не задуматься, действительно, по линии наименьшего сопротивления, а так принять на веру, и все так и пойдет. Это очень опасное заблуждение. И опасное явление. Явление, Ну, вот да. опять, вот они заблуждаются или распространяют откровенную ложь. Похоже, в общем, есть такой стандартный набор, о котором мы говорили, который подсадили в людей, в общем-то, условно, там заставили их чувствовать себя прогрессивными, они теперь несут мракобесие в массы. Вот что говорит у нас, мы ездили, Миша Любимов из 7 дней ездил в Санкт-Петербург к ректору Гуманитарного университета профсоюзов, к Александру Записоцкому. Давайте послушаем, что он говорит на эту тему. Торможение прививок осуществляется организацией. Это организованный процесс. Эта организация не зарегистрирована, но мы ее вывели. Они работают на самую темную часть населения. Они выявляют там агрессивных людей. Они выявляют людей, которые склонны, вот знаете, к конфронтации с властью по любому поводу. Вот они ищут поводов таких. Это определенный психологический типаж. И на этих людей рассчитаны технологии оранжевых революций. Вот у нас, в Белоруссии, в других странах мира. И вот по этим технологиям, по методичке Шарпа, они работают с людьми, которые склонны выступать против прививок. Более того, есть тролли, то есть десятки и сотни людей в каждом регионе, которые публикуют
свои сообщения по этому поводу за деньги, оплачиваемые. Вот это мы четко зафиксировали, буквально документально, со сканами материалов вот этих. Ну, все-таки вот Записоцкий тоже говорит об организации, которая все-таки финансирует и так далее. Александр Иосифович. Прокатывает определенная модель поведения, и это я вот А те, кто согласен. против Да, всех. да, согласен, что это можно сегодня прививку, завтра что-то другое, третье. Пусть Лишь это бы против чего-то быть, диссиденты, лишь бы против. Не обидно, Леонид Иосифович, как ученому? Смотрите, так очень интересный разговор. Можно немножко добавляю? Это очень финансово выгодно. Это группа приверженцев, группа потребителей. Это окупается очень быстро. Самая большая ценность всегда имеют люди, база данных людей. Поэтому то, что вкладывают деньги, это все, безусловно, возвращается. Это можно использовать в политических целях, это прорабатывается для того, чтобы строить выбранные... Вообще база данных собирается у людей, с база которой можно данных, идти. Совершенно верно, да. Ну, это не медицинские Нет, вещи, это не да, медицинский, я чисто так слегка социологическая бизнесмен, поэтому проблема вообще. то, что вот сейчас Эдуард Закирьянович, как это работает с точки зрения продвижения, Эдуард Закирьянович сказал о том, что в контексте прививка вызывает аутизм, вот это вот режется, дальше в интернет, профессор сказал. Все, емкая фраза. Это вроде правда, да, он же говорил это, да, вот и, соответственно, и вот именно такими вещами и оперируют люди для того, чтобы, там же антипрививочное движение, оно неоднородное. Есть очень как бы такие вот люди активные, которые получают основную выгоду, где-то деньгами, а где-то признанием, да, кто-то хочет просто быть популярным. А есть вот простодушные люди, которые вот на вот это вот все ведутся. И действительно, технология очень хорошо отработана. Я так себе представляю. Хорошо, спасибо. Мы прервемся на рекламу, потом продолжим. Не переключайтесь. Мы продолжаем ток-шоу «Точка опоры» на телеканале ТНВ Татарстан. Говорим сегодня о ковиде, ученые против мифов. И вот, послушав все, задалась мнением, что у нас теперь смерть экспертного мнения. Да, мы можем об этом говорить? Нет, Например, вы теперь не так убедительны, как Маша с Фейсбука.
Нет, нет, нет. Всё-таки нет? Вот именно я абсолютно обеими руками голосую за то, что сказал Леонид Ильич, и поддерживаю. Не то, что надо подстраиваться под кого-то, да, но то, что надо понимать, что молодежь предпочитает очень простые, короткие фразы. Кстати, это не придумано не сейчас. Это в свое время, опять-таки, я говорю, что это придумано было не здесь, а до Второй мировой войны Гитлером, который говорил очень простыми и очень понятными бюргерам словами. Deutschland über alles. Германия превыше всего. Короткая фраза. Да с чего, если подумать? С чего? Умный человек скажет, давайте-ка разберемся. Не надо разбираться. Короткая фраза. Нам надо научиться действительно убеждать людей простыми, понятными вещами. Не говорить скучно, нудно, что это происходит очень часто и на просторах Ютуба, потому что, изучая эту тему, я вижу, как это тяжело протолкнуть, сложными терминами. Говори просто, внятно, понятно, и ты будешь принят и понят. Но говорить то, что мы считаем за истину, подавая научные факты вот в этой правильной, простой упаковке, а не занудными теориями излагая ту же самую правду. То есть все-таки о смерти экспертного мнения Нет, ни в коем и случае, ускоренных похоронах мы речи не идет, да? Но все равно можно, как сказать, надо всегда быть честным, да? То есть всегда говорить правду, независимо от того, на самом деле, насколько это правда может быть дурно окрашена. То есть к таким экспертам доверие сохранится. Но стоит один раз где-нибудь дать слабину, там прогнуться под мнение власть имущих, допустим. Позвольте, да, я думаю, что надо заниматься просвещением, и правильно сказали, что надо ярко, я с уважением. А почему я стал более активным прививочником после репортажей Михаила Любимого, который показывает кадры из больницы. Вот, посмотрите, лежат больные, дает статистику. Многие говорят, даже вакцинированные болеют. Да, болеют, но их процент же очень маленький. Вот же вам статистика, вот я вам показываю. И вот такие вот аргументы, понятные, наглядные, как вы сказали, они действуют. И, извините, у нас, понятно, есть этика, да, не хочется показывать морги, кладбище, но если показывать более реально, может быть, до людей это дойдет. То, возможно... Убедительнее будет, а когда мы вот так говорим, да, научным языком. Кстати, вот еще вы знаете, что по статистике антипрививочников в Европе, так называемых, образованных странах, больше, чем в бедных странах. В той же там Кении, Нигерии, в африканских странах там приходят прививки, не конкретно вот про вакцину, они больше идут на это, это статистика, это в европейских странах, там начинается, нет анализов, нет современных методов. И тут, конечно, большую роль играют еще и знахари тоже к себе привлекают. Давайте мы вас вылечим. Вот говорили про финансы. Многие разработчики вот этой нетрадиционной медицины к себе привлекают людей. То есть мы вас исцелим. И тем самым оттягивают от медицины. Резюме такое. Надо доверять врачам, надо доверять своему лечащему терапевту. Но в бедных странах не от того больше прививочников, чем антипрививочников. У них это, так, мне кажется, проявление карго-культа своеобразное. То есть... И еще один очень важный момент. Спасение изначально, мне кажется. Очень важный момент. Я все-таки не хочу сейчас торгаться в политику, но, к сожалению, корни нынешние проблемы, которые мы пожинаем и с трудом пытаемся преодолеть, в том, что, к сожалению, очень часто государственные мужи говорили снисходительно с людьми. Знаете, вот так вот мы так скажем, и вы верьте. Я не буду проходит сейчас, уже, да? Это не проходит, не должно быть так. Нельзя допускать подобных вещей, и не надо говорить какую-то ерунду порой, когда государственный человек начинает непроверенными фактами бросаться. Вакцина прекрасная, чего там проводить какие-то исследования? Что? Вот возникает вопрос. Негативность. Уже пошел второй штамм, третий штамм, четвертая волна. И вы нам говорили, а их становится еще больше антипрививочников. А вот почему, все-таки возвращаясь к вакцинации от ковид, почему в других странах, где прививают спутником, нет такого противодействия, таких жутких историй о вакцинах? Там даже хорошая история вакцин. Дефицит, наверное. Почему? Вот мы говорим о том важный доверии? момент, Светлана, есть очень важный момент, которого нет в Российской Федерации, прямо могу сказать, есть в Европе, в Соединенных Штатах. Это социальная ответственность. Вот это проблема России. Я вот здесь, я в домике, я сам за себя. К сожалению, мы пожинаем плоды, опять-таки, серьезных проблем и политических, и общественных. В Европе не так.
общественное, я сейчас не топлю, как говорят молодежь сейчас, да, я не топлю за то, что вот европейские ценности и так далее, но европейские ценности современные, ты обязан придерживаться определенных правил, потому что таким образом ты спасешь себя, своих близких и поможешь обществу. У нас это не проходит. Мы продолжим еще. Сейчас звонок в студию. Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте свой вопрос. Мой вопрос. Человек привился. Первая прививка прошла. Через 3 дня человек скончался. После первой прививки. Да. Хорошо. Ну, Отвечаю. Причинно-следственная связь одного с другим, она не может быть построена вот таким образом. Человек шел, например, споткнулся, после этого у него, простите, понос. Понос ведь у него не от того, что он споткнулся. У меня неделю назад была прививка, тоже первая вакцина. Сразу оговорюсь, почему первая, потому что полгода тому назад я переболел ковидом, и вот сейчас подошло это время. Вот. Человек мог погибнуть, умереть от сотен причин. Сопутствующей патологии, инфаркт миокарда, как говорил известный литературный персонаж, к сожалению, люди смертны. А еще проблема, что они внезапно смертны. Да. И это касается любого человека. Привитого, непривитого, первая, вторая прививка, все что угодно. И ссылаться только на эту позицию я бы не стал. Здесь надо разбираться. И это, скорее всего, исключение из правил, чем правило. Это в пределах какой-то, ну, вот такой погрешности. То есть нельзя связывать прививку и смерть связанную. Нет, ну мы же связаны сразу. Надо напрямую, каждый случай я так расследовать. Каждый, да. Доказывать, Расследовать, что это устанавливать, что действительно было Вот меня причиной. на YouTube-канале обвинили. Вот вы статистическую погрешность играете, да, а за ней человеческие судьбы и так далее. И это правильно. Каждая жизнь человека, она важна, безусловно. Но мы сейчас говорим о науке. А в науке имеются статистические показатели, на которые мы опираемся. И, собственно, поэтому идем. Даже если говорить о прививках, да, отказываясь от прививки, да, мы можем спасти, предполагая, что может быть какое-то осложнение одного человека там, из миллиона привившихся. В то время как та же самая прививка спасет из этого миллиона десятки тысяч от смерти, от ковида, если говорить о ковиде. Несмотря на то, что ковид не самое уж и смертельное заболевание. Но выбор нам вот этот приходится сейчас... Ну вот почему-то люди выбирают, да, защититься от одного случая на миллион, но быть беззащитными перед одним случаем, допустим, из 50 тысяч. Леонид Ильич, как вы считаете? Ну, действительно, я соглашусь, нет никакой гарантии, что, хоть это не научный термин, но у человека была судьба умереть через 3 дня. Поэтому с этой точки зрения чрезвычайно мало информации для того, чтобы хоть какой-то достоверный вывод утверждать, сделать. обоснованный вывод сделать. Причинно-следственную связь, да, чтобы в этой ситуации установить. Еще есть такой вот убийственный аргумент, как мы говорим, все врачи против вакцинации. Ну, действительно, найдется немало, наверное, врачей, выступающих против прививок вообще. То есть такой аргумент, как ваша хвалева наука ничего сама не знает, есть прогрессивные ученые, вот мы их и слушаем. Это, Вот к сожалению, большая проблема. И есть, я не буду даже называть это ресурс, честные врачи там, и так далее. Я посмотрел, это известный персонаж медийный, и я с удовольствием относился к ее творчеству в кинематографе и в театре. Но вот когда честные врачи, это те, кто говорят против прививки, разве это честный разговор? В римском праве пусть будет выслушана другая сторона. Мы готовы выслушать ваши доводы, аргументы, но если они основываются на научных доводах, а не так, что я боксер и тебя, шахматиста, побью. У шахматиста может владеть Тайти Цзуань и тоже противодействует этому боксеру безумному. И у нас есть способы воздействия, у нас есть научные аргументации, но мы готовы спорить. Там даже в названии «честные врачи» уже есть противоречие. Дело в том, что при получении сертификата врач должен пройти такой курс, называется «Особо опасные инфекции». И при сдаче этого экзамена он должен сказать, как лечить и как профилактировать. То есть там он должен сказать, надо делать вакцину, чтобы получить оценку, а потом выйти к этой нелюбимой мной тоже актрисе, и актриса она была так себе, и дальше сказать того, что нет, не надо делать. Он уже нечестный, он где-то врет. Поэтому в самом названии вранье. Хорошее, интересное мнение. Еще такая, значит, вакцина, это Big Pharma, да? То есть мы не хотим, чтобы они обогащались, да? Удивительно, получается, наоборот, что люди, которые заболевают, в общем, на них, наверное, государство тратит огромные колоссальные деньги. В общем-то, что невыгодные государства, но человек непонятно вернется, да, вернется с этой ковидной госпиталя или нет. Вот что мнение профессора Визеля предлагаю послушать и тоже его обсудить.
И я бы что сделал? Ну, это крамово, то, что я говорю. Я сразу говорю, этого не будет никогда. Но если так говорить по-честному, по-человечески, человек говорит, да нет ковида, вот как в интернете в всяких форумах пишут, это все ОРЗ, а нас всех зомбируют, да еще чипы какие-то там ставят. Ну, вы знаете, кто это пишет. Хорошо, не веришь? Не надо. Не слушаешься? Не надо. Подпиши бумагу, что ты не веришь, и что если что-то с тобой случится, то ты берешь на себя всю ответственность и сам оплатишь свое лечение, поскольку это простое РЗ, и это капли по 100 рублей. Я думаю, что человек задумается. Ну, есть, вы знаете, и в Израиле, по-моему, и где-то в Штатах какие-то позиции, что человек действительно там, ну, не будут ему проводить определенные манипуляции серьезные, да, потому что он не привился или что-то даже из другого сорта. В этом зерно есть, но мы, конечно, будем оказывать всем медицинскую помощь. Никуда мы от этого не денемся. Мы связаны в том числе и клятвой российского врача, не Гиппократа, а российского врача. Дай бог памяти Гиппократу, и клятва замечательная, но она не имеет ничего общего с клятвой российского врача. Но мы будем оказывать эту помощь даже этим людям, которые, кстати, недавний в Израиле, В Израиле вот скончался тот антипрививочник, самый да? человек, который был страстным апологетом антипрививочного движения. Не носил маски. Да, и все. Я уже Бразилию тоже можно вспоминать и так далее. Очень интересный персонаж, извините, что перебил. Он даже это предусмотрел в своей ненормальной борьбе, потому что он сказал, что если я заболею, это означает, что против меня заговор. То есть там беда была То есть объяснение даже было и этому, и да? это. То есть Да человек... и пугать не надо, у нас в Татарстане такие люди есть, бывшие известные врачи. Можно сказать, да? Вы знаете, что Всемирная организация здравоохранения антипрививочное движение внесла в список 10 самых опасных заблуждений, угроз, грозящих миру. То есть одно из 10 вот антипрививочное движение, оно довольно-таки сильно и составляет угрозу. Конечно. К сожалению, если мы разговариваем с этими людьми, то Всемирная организация здравоохранения для них тоже определенный жупел. Да. Поэтому, Билл как бы, Гейтс так там сказать, специально купил, да. Это их Ну, не убедит. И все-таки, вот подытожив тогда программу, антипрививочники – это социальное зло? Я считаю, что да. Я считаю, что это социальное зло, не буду подбирать выражений, с которым надо возможными легальными способами бороться, используя все наши возможности в научной аргументации, используя возможности и социальных сетей, и интернета, и всего чего угодно, но делать это вдумчиво, правильно, на современном языке, вразумляя колеблющихся и борясь с теми, кто упорно не видит, что белое – это белое, а черное – это черное. Айдар, бороться с антипрививочниками или наоборот спасать тех, кто сомневается? Что Любое делать? давление оказывает противодействие. По-моему, это просто психотип такой людей, к сожалению. Вот к сожалению. Можно сомневающихся как-то вот убедить, как-то вот человек говорит, у меня много антител, надо, не надо делать, но он не против, да. И понятно, что несовершенной может быть вакцина. Если, не дай бог, кто-то сейчас из нас порежет палец, мы что сделаем? Первая медицинская помощь, наложим пусть вот платочек. Не будем мы ждать, когда привезут стерильную марлю, приедут врачи и зашьют нам рану. Но если говорить про таких вот активных антипрививочников, да, ну, таких вот уже прям, да, мне кажется, это уже просто психотип, это уже диагноз. У Вот которых это, боюсь. возможно, профессиональная карьера, о которой мы говорили, да? Это уже просто вот упертый, что называется. Да, я Валерьевич. более биологично попытаюсь выразиться. Хорошо. Да, если сравнить общество с организмом, то антипрививочники – это, паразиты. Пока организм силен, да, и может их не замечать, это хорошо. Но бывают такие моменты, когда даже соломинка Сейчас может переломить хребет слону, что называется. И в таких случаях, конечно, с такими паразитами надо бороться Они просто питаются здоровыми, беззастенчиво. они питаются, да. Нет. Ну, если тоже биологически, да, как бороться с паразитами-то в этой Ну, ситуации? как бороться? Выводить? Не привился, в общественный транспорт не пускать. Да, например. ну а что, да, я согласен. да, Не привился, запретить перелеты между городами. Не привился, не пускать в поезда. Да. То есть да, ковид-фри-зоны, Да, да? нельзя жить в обществе и быть общество свободным. Да. То есть тут вообще не может быть никаких, мне кажется, сомнений. Согласен, да. Леонид Иосифович. Ну, я, безусловно, согласен с предыдущими выступающими. И как дополнение, очень
плохо всегда реагируют, если этим начнет заниматься государство, не пускать и все остальное. Очень важно, чтобы создалось гражданское общество. Людям надо объяснять и сторонникам прививки, и сомневающимся о том, что это не их личное дело, это дело общества. Человеку, который верит, вот что-то с позиции рационального сложно объяснить. Он верит, и все. Это как бы его иррациональная Вот составляющая. его должны из этого трамвая, как это бывает за границей, выгнать граждане, а не ждать Ну, полицейского. туда я согласен. Вот я про это Нет, у нас гражданское еще в общество. защиту того, кого выгоняют, встают из того же транспорта Должно быть и против общественное полиции в этой порицание. ситуации. Да, общественное порицание должно быть. То есть мы, конечно, не можем там наказать и права человека. Он скажет, вы нарушаете мои права человека. Мы тоже живем в Ходи правовом пешком. обществе. Да. Но вы правильно сказали, да, свобода заканчивается там, где начинается свобода другого. Болеешь, сиди дома, покрывайся оспами, язвой, но это должно быть общественное порицание. Я не понимаю, когда люди бравируют и без маски едут в транспорте. Ну, положено. Но сделай себе же спокойнее будет. Просто это вызов обществу. А я такой, имею право. А что? Вот имею право. Ну что, бесполезно. Я надеюсь, что все-таки победим паразитов и общество гражданское построим. Это было ток-шоу «Точка опоры» на телеканале ТНВ Татарстан. Завтра завершающий выпуск. Говорим о ковид. Продолжение следует. Всего доброго, крепкого здоровья.